Жанна товарищи Шмалевна, у нас у конференция по итогам января месяца, по итогам работы курса внутренних дел. Пожалуйста, слово. Вы поняли, Виталий Анатольевич, в начале уважаемые присутствующие, добрый день еще раз всем. Вот. Я коротко вам расскажу цифрам о том, как мы сказали в 2050 году и, соответственно, в январе 2011. Не буду вас утомлять цифрами, у вас на столе лежит релиз, если будут какие-то вопросы, вы их, соответственно, задаете. Я только несколько сделаю центр на то, что в целом по итогам 2050 года обстановка оставалась стабильная, управляемая. Хотел бы обратить внимание Что касается января 2011 года, за это проектное время в я же 90 тоже хотел бы, на это обратить внимание от старостной аспекты, это убийства. Но что касается уральского убийства, действительно я придаю этому серьезное значение, потому что он дерзкое преступление преступление, поэтому девочка несовершеннолетняя. Поэтому ежедневно практически ежедневно в конце дня я заслушиваю ход расследования этого убийства. Туда направлены в дополнительные силы и управления уголовного роста Опять-таки, надеюсь и думаю, что мы расстроим это. Во всяком случае, уверенность у меня такая. Не Больше мы стали проявлять наркотических веществ и документировать наркопреступления. причем акцент мы делаем сегодня, как я уже говорил, наступит наркотических веществ. В этой связи я приведу вам несколько примеров но ниже. Ну и самое главное, опять у нас есть хорошие наработки в этой части, вы услышите, мы информируем вас по этому поводу действительно это неплохие наработки. Дай Бог реализовал. Это то что, касается цифр. Далее я хотел бы обратиться и не случайно поставить его вторым Это по событиям 7 февраля текущего года. Вы знаете, мы тоже давали эту информацию на наш сайт о том, что в 19 часов 40 минут поступило сообщение о заминировании пробки училища 21 на улице садов, ну, там звонок прозвучал так, заложено пол. Я почему хотел бы обратиться именно к этому преступлению, потому что действительно это оказалось ложным сигналом. Вот не самое главное, речь идет о том, какое мы задействовали количество личного состава. Для примера туда выезжало 53 выезжала выезжало техническая состав. Мы эвакуировали людей, потому что по поступлению такого сигнала мы должны в полном объеме провести весь комплекс оперативных других мероприятий. И по эвакуированию. Людей, вот, и, соответственно, по установлению взрывного Я к чему это говорю? Потому что заложенное сообщение заложенном взрывном за устройстве или другому есть уголовная ответственность. Хулиганство, это статья 296. Мы сегодня много усилий прилагаем для того, чтобы установить это Понятно, это было шутка, и числа несовершеннолетних, но повторяю, вот какое количество было задействовано личного состава, и сколько мы оторвали сил и средств. Хотел бы несколько слов сказать о материально-техническом обеспечении. Ну, знаете вы о том, что 20 декабря, или вернее 17-го, с вашей помощью и было этого учения по автотранспорта, которое там приобрела область администрации и местный совет. конечно, большое подспорье для <свят> Все эти автомашины мы раздали на территорию службы уголовного розыска и до Вот Батареи вот практически все 95% этих автомашин пошли на территорию. Радостная для нас есть абсолютно недавно, несколько дней назад нам привезли оборудование в НИКЦ ДНК по ДНК. Дорогостоящее очень оборудование, стоит около 2,5 миллиона, это нам МВД поставило. Ну, думаю, что к концу этого месяца нам должны установить это оборудование, которое очень существенно поможет нам в раскрытии преступлений. Кстати, я с вами встречался и говорил вам об этом, но хотел бы еще раз напомнить о том, что 2011 год в министерстве объявлен годом наружных служб. Большие деньги сегодня выделены для приобретения и материально-технического обеспечения именно наружных служб. Речь идет о ГАИ, о патрульно постовой службе, Белку, Грифон, Сокол и так далее. Речь идет как об на комплектование других служб. А вот наружные э, службы берут на себя неизвестны. Ну и хотел бы несколько примеров вам привести. В части э, я считаю неплохих задокументированных преступлений. Мы ну, тоже давали информацию по нашему сайту в отношении того, что задокументирована у нас контрабанда жители Молдавии и Украины большой количество сигарет повозили за границей, Задокументированы сейчас и запасывано. Из экономических преступлений могу сказать вам о том, что задокументирован факт приобретения... образования закупил на 290 тысяч ущерб, там составляет свыше 100 тысяч но ну, одну сумму закупили угольную песок, вместо нормального возбужденного там, в отношении должностных ну и наиболее такое, э, я считаю, значимое неплохое преступление, которое мы задокументировали ну, во-первых по распоряжению э, Министерства внутренних дел хотя, в общем-то Такое отделение по борьбе с киберпреступностью мы создали немножко раньше. Понятно, что сегодня, наверное, это будет и чем дальше, тем актуальнее борьба именно с киберпреступностью. У нас технический прогресс, все это понятно, и не нужно, наверное, вам разъяснить. Но официально из министерства тоже нам пришло. Мы такое распоряжение о формировании такого отделения. Там у нас сформировано и есть. Мы уже имеем неплохие результаты в этой части. у нас задокументирован факт реализации наркосодержащих плодовых грибов. Значит, ну, ситуация такова. Житель города Николаева через интернет ознакомился с информацией о Гриба, которые выращивались в Голландии. Вот, и споры грибов могли, э, вернее, заказал в интернет ну, вот, э, При выращивании и высушивании этих грибов, э, значит, они содержат очень сильно нарко э, действующее наркотическое вещество. Сила цинь. Значит, э, сделали у него контрольные закупки дальнейшем реализовали. По месту жительства мы не нашли ну, целую лабораторию. По факту реализации этих грибов значит, мы возбудили уголовное дело по 307-й заслуги веществ. Ну, и в вот, самое ближайшее время будет по 313-й статье возбужденного уголовного кодекса. Это лаборатория. Значит, у него там был целый арсенал. Ну, во-первых, контейнер 150 жители города Николаева, избрана мера пресечения содержания подставок. Ну вот, вкратце то, что я в первую очередь хотел вам сказать. Теперь я жду ваших вопросов. Пожалуйста. Большой Транспортное происшествие, которое, ну, собственно, вы понимаете. Да, Там видим массу комментариев в интернете. Комментарии в интернете по поводу того, почему не была применена для остановки э, нарушителя э, шипованная лента, и кто сегодня будет возмещать убытки в КАМАЗа, э, чей автомобиль был применен для задержания нарушителя. Спасибо. Спасибо. Ну, первое, я сразу немножко начну, немножко шире освещать. В свое время вы все прекрасно помните о том, что у нас были так называемые посты на всех въездах в Арабию. Потом это дело уничтожили. Вот, хотя я считаю, что это действительно было эффективным профилактическим средством. Как бы там ни говорили, подъезжает автомобиль к городу, он снижает скорость, знает о том, что там стоят работы. Люди. Вот, Приказ министра это дело восстанавливается. У нас есть один пост. это на границе Одесской области, Кома. Но это не просто посты будут созданы. Кстати, они будут оплачиваться и оборудоваться за счет средств МВД. Вот такой один пост, если вы, может быть, обратили на это внимание, он открыт в городе Киеве. Значит, там пост этот, полностью оборудован э, техникой. как только машина попадает в поле зрения, база данных по системе угона, все агрегаты и все, так сказать, части автомашины высвечиваются буквально за считанные секунды. И инспектора просто не успевали останавливать и составлять протоколы на машине, что информация идет наверное. Вот. вот примерно такой техникой будет оснащен наш на границе Облива и традиции. Мы уже там высчитали, какое количество денежных средств нужно на это дело. Вот там на там Калгурской области. Ну, такие вот ленты должны быть на стационарах. К сожалению, на балансе в министерстве УМВД Украины в Николаевской области такой ленты нет. Это первое. Второе. Ну, за тот короткий промежуток времени, потому что там не только идет э, э, полемика вокруг этой ядры, полемика, почему не применили оружие. Ну, я считаю, совершенно обоснованно не применили оружие. В темноте стрелять, хотя основания для этого были, стрелять по машине, э, имея ограниченную видимость, это фактически недопустимо. Мог оказаться любой на проезжей части, это у нас не редкость. Вы сами многие автолюбители едете в ночное время велосипедисты и прочее, прочее, прочее. То есть здесь абсолютно верно. Ну и за тот промежуток времени как развивались события? Я думаю, что может быть даже и не успели бы этого сделать. Это первое. В отношении возмещения ущерба. Ну там к нам не обращались по поводу возмещения ущерба, так как все это произошло в столкновении с принципом. Но если такие, такое обращение будет, там, в общем-то, повреждений как таковой прицеп не получил, контейнер. Но если будут такие обращения, ну, конечно, будем оказывать помощь. Мы то обратились с просьбой, конечно, будем думать, как оказать помощь в ремонте и возмещении ущерба. Если, если такое обращение будет.